Почаще переднюю руку. Не застаивайся, не застаивайся. Вытягивай переднюю ручку и заворачивай. Не застаивайся. Не застаивайся, умница. Да-да-да, смещайся, смещайся, смещайся. Два удара, все, больше ничего не надо. Раз, два в сторону, в левую сторону заходи. Собрано, Денис, ручку. Собрано. Хорошо, умница. Так и работаешь. Внимательно, не застаивайся. Чуть побыстрее, повеселее на ножку. Денис, не надо левый в живот. Левый в голову, правый в голову. Хорошо, больше ничего не надо. Не надо. Вот, еще завернул. Молодец. Не застаивайся. Умница. Завернул и развивай. Собрано, Денис, собрано. Не давай его выцеливать. Не давай. Не застаивайся. Хорошо. Хорошо. И сместился. Умница. И сместился. Здесь доработай. Собрано, Денис, собрано. Хорошо. Хорошо. Смотри за правой рукой. Смотри. Сам Денис. Пособранный. Хорошо, молодец. Завернул. Молодец. Еще завернул. Умница. Еще. Хорошо. Красавчик. Сядешь? В красном углу ринга Бондаренко Александр представляет клуб «Инстинкт». Боксом занимается 6 месяцев. В ринге провел 2 боя, в одном одержал победу. Синий угол Храпов Денис представляет Кораблинский дом творчества. Боксом занимается 2 месяца. В ринге провел 1 бой и в одном одержал победу. Тренируется под руководством Лобанова. Собрано, Денис, собрано. Хорошо, хорошо. Все, больше не надо ничего делать. Только не застаивайся, Денис. Четко, четко в левую сторону. Хорошо. Не рубись, не надо, спокойно. Расстреливай, спокойно, да, и не заставишь. Ушел из угла. Хорошо. Хорошо, чуть поточнее. Собрано, Денис. Хорошо, молодец. Все, так и работаешь, не застаивайся. Не надо с ним драться. Хорошо, ушел. И доработай его в углу. Собрано, Денис, собрано. Хорошо. Почаще так, почаще. Не заставайся. Дергай. Дергай на переднюю ручку. Молодец. Заворачивать не заставайся. Еще заворачивай. Смотри за правой рукой. И сам, он встал, сам начинает. Раз, два. Денис, не застаивайся. Заворачивай. Четко заворачивай. Не застаивайся возле каната. Не застаивайся. Уйди приставными шагами. Хорошо. Давай сам концовку забери. Забери концовку. Раз, два. Хорошо. Еще, Денис. Денис, еще потерпи. Хорошо, молодец. К выходу в ринг готовится 7-я пара боксеров. Весовая категория 50 кг. Красный угол Борисов, синий угол Кайрыбеков. Ну и все, сам собрано, Денис, собрано. Хорошо, молодец. Больше не надо ничего делать. Не застаивайся, не надо с ним рядом, не стой.
Хорошо, смести. Разверни его. Хорошо. Умница. Хорошо, Денис. Как по мешку. Раз, два. Раз, два. Хорошо. На отходах, Дэн. Хорошо. Все собрано. Собрано. Внимательно, Денис. Внимательно. Еще. Еще, Дэн. Еще. Не давай ему бить. Не давай. Раз, два. Раз, два. И внимательно. Смотри за правой рукой. Дэн, собрано. Собрано, Денис. Собрано. Собрано, ручки подними. И повеселей. Повеселей на ножках. Еще. Молодец. Еще крути. Все, концовочка, Дэн. Концовочка. Круть сам. Давай, Дэн. Еще. Разверни его. И сам здесь. Сам, Денис, сам. Давай, на зубах концовку забери. Забери. Еще, Денис. Еще. Собрано. Крути. Молодец. Еще крути. Молодец. Пошел. Хорошо, умница. Собрано. Хорошо, молодец. А в этом бою победу одержал боксер из синего угла Крапов Денис. Боксеры, не уходите с ринга. Боксер